Сейчас покажу вам, как готовила жевательные конфеты от кашля из меда, имбиря и сливочного масла. Имбирь натираем на крупную терку, высыпаем его в воду и доводим до кипения. Потом процеживаем. Сам имбирь нам уже не нужен, нужен только вот этот вот сироп. В сироп добавляем мед и сливочное масло. Готовила по рецепту американского блогера, пропорции не знаю, у него все на глаз, и я делала все на глаз. Добавляем еще сливочное масло и увариваем. Я уварила не до конца, часть вылила в баночку на потом, и какой-то кусочек уварила до конца для жевательных конфет, чтобы кушать сейчас. Оно должно получиться вот такое густое, оставляем застывать, потом разрезаем на части и кушаем. Очень хорошо согревает горло, по вкусу как тягучие ириски. Я посыпала крахмалом, чтобы не слипались. Короче, мне понравилось.